Я хотів би представити гостя нашої студії, це Олександр Селюк, відомий український автогонщик. Привіт. Привет. Скажи, будь ласка, чи як ти вболіваєш за українську команду чи стежиш за її виступами на Дакарі? Ну я думаю, всі спортсмени з України, як виходить, не отслеживают час від час від час зрелище. От, звісно ж, переживаємо і... Наверное, в большей степени большинство спортсменов желают быть на финише ребятам и удачи. Ну, а ты, Александр, хотел попробовать вообще когда-то себя в ралли-рейдах или классическое ралли – это твой конек? Ну, я вам скажу так, если посмотреть всю историю, может быть, не всю, но то, что я знаю со стороны классического ралли, то очень много людей, которые достигли каких-то вершин уже в классическом ралли, потом пробовали свои силы в Дакаре, то есть в гонках на выживание. Видимо, есть какой-то в этом смысл, есть у этих людей какой-то опыт знания э, автомобиля езды, возможно, оно потом применяется для хорошего результата и э, на таких сложных гонках как Дакар. Ну вот буквально вчера только вышла новость о том, что Насар Аляти, один из победителей Дакара 2010 года, предложил Себастьяну Лебу как раз участвовать в Дакаре 2014 года на автомобиле вот, постройки катарской команды, которую сам Насар фактически и является ее спонсором. Так что, ну, ну, может да. быть, и ты когда-то себя в Дакаре тоже решил? Я попробовать? бы, наверное, с огромным удовольствием, потому что это все равно автоспорт. Это, конечно, очень э, дисциплина, которая достаточно сильно отличается от классического ралли, но. Самое главное там все равно присутствует. Там присутствует автомобиль, нужно его хорошо знать, достаточно хорошо чувствовать. Вот. Ну, естественно, нужно иметь огромный опыт и знания о специфике дороги, трассы и много нюансов, которые за один сезон, за одну гонку ты точно не узнаешь. Это несколько этапов нужно ехать и так далее. Хорошо. Ну, э, фактически ты стоял у самых истоков э, ну, автоспорта украинского после вот, независимости. Ты сел за руль, насколько я помню, тебе всего лишь 17 лет только исполнилось. Да. А, Дакар — это мечта. Дакар — это то, что будет когда-то в будущем, но до него нужно дойти. Вот как вообще, по-твоему, вот, украинский автоспорт, или это классическая ралли, или ралли-рейды, или трофи, а, как туда сейчас вот, все-таки молодежь попытаться привлечь, и насколько развита на сегодняшний день автоспорт в Украине? Ну, э, способов на самом деле много, но самый главный и самый сложный это финансовая сторона. Это э, все прекрасно понимают, что вот на таком уровне уже это. Э, огромные цифры, бюджеты, больш... огромнейшие бюджеты, в которые все, как правило, часто и упирается. У людей очень много желаний, есть определенные возможности, но часто это заканчивается на том, что не хватает финансирования, то есть не хватает бюджета. Вот. Но то, что касается развития украинского автоспорта, ну скажу э смело и уверенно, то что за последние три года, четыре э украинский флаг э в во всех статистиках мировых все чаще Чаще появляется Но это и не, не может только не радовать, на самом и деле. не только просто как статисты, а и Українські гонщики завойовують достатньо хороші результати, показують і виграють гонки. Я ти не може не радувати, і це стимулює і далі, добиватися нових вершин. Ну я тобі бажаю якомога стрімкіше йти далі, досягати нових все таки вершин і пробувати, і перемагати, і здобувати перемоги для нашої генки України. Дякую тобі. Дякую.